Первое, на что я хотел бы обратить внимание, это на формулу Александра Федоровича Корниенко. Он заметил, что психика есть форма физиологии. Наша физиология организована с помощью нашей психики. А психика позволяет видеть то, что нас ожидает в ближайшем будущем. Хорошо предупреждает нас о том, что будет. Хорошая психика. Не очень хорошо, значит, страдает. И психика не дорабатывает, и страдает физиология. Даже медики считают, что более 75% заболеваний являются психосоматическими. Отсюда следует вывод. Хотим быть здоровыми, надо решать психологические проблемы. Вот как только мы решаем одну проблему за другой, мы становимся все более и более здоровыми. Обращайтесь.